Китай – одна из самых бурно развивающихся стран. Сегодня там проживает более 1 миллиарда человек. Соответственно, китайские мегаполисы растут с огромной скоростью. Чтобы застройка городов не стала хаотичной, правительство страны постоянно регулирует ее. Новые тенденции включают в себя запрет на плагиат европейских и американских зданий, а также отказ от высоких небоскребов. Правительство настроено защитить наследие своей страны. В последние годы Китай выбился в лидеры по количеству высотных зданий. Здесь самое большое количество высотных зданий в мире. Страна может похвастаться более чем 2177 башнями высотой не менее 150 метров и 85 зданиями выше 300 метров. В последние 2 десятилетия в Китае наблюдается быстрое городское строительство. В стране находится 6 из 10 самых высоких зданий в мире. К слову, в списке самых высоких башен, которые в 2020 году могут появиться в мире, 4 значатся в Китае. Шанхайская башня – второй по высоте небоскреб в мире – 632 метра. Но строительство таких масштабных зданий в последние годы в Китае серьезно замедлилось. Все дело в том, что его правительство больше не стремится к высотной застройке крупных мегаполисов. Более того, появилась новая тенденция, ведущая к сокращению размеров зданий. Так, строительство комплексов выше 200 метров уже в 2019 году сократилось почти на 40%. Ограничения пока касаются крупных городов. Так, в Пекине в деловом центре планируют запретить строить дома выше 180 метров. Проекты уже строящихся небоскребов также изменяются. В Ухане планировалось построить торговый центр высотой в 636 метров, но в 2018 году проект сократили до 500 метров. Та же ситуация произошла в городе Суджоу. Там высоту строящегося небоскреба сократили с 729 до 499 метров. Фэй Чен, старший профессор архитектуры в университете Ливерпуля, считает, что правительство Китая беспокоится о воздушном пространстве городов. Наличие 1-2 небоскребов никак не влияет на полеты самолетов, но массовая высотная застройка увеличит риск возникновения авиакатастроф. Но Чен называет предел в 500 метров совершенно произвольным. Здание высотой в 450-499 метров – это все еще огромные строения, и они выбиваются из общего архитектурного облика, поэтому Китай постепенно отказывается от них. Даже в стране, где живет более 1 миллиарда человек, строительство неоправданно высоких небоскребов – это нерациональная трата денег. Как правило, их строительство не окупается. Дорогие и нерентабельные башни строят фирмы по недвижимости, пытаясь таким образом привлечь к себе внимание богатых клиентов. Правительство Китая дало понять, что больше не позволит менять облик городов ради массивных и не всегда нужных небоскребов. Экономический рост Китая существенно замедляется. Это еще одна причина, по которой правительство отказывается от возведения высотных башен. Строительство небоскребов повсеместно останавливается. Тот центр в Ухане остается нетронутым еще с 2017 года. Отказ от небоскребов находит отражение в строительстве новых районов. Так, финансовый квартал Пудун в Шанхае вырос с нуля всего за 20 лет. И там практически нет высотных строений. Еще один яркий пример – новый город Сюнган, строящийся на юго-западе Пекина. Планируется, что там будет проживать более 2,5 миллионов человек. И дома в Сюнгане будут строить преимущественно невысокими. Китай – это страна с яркой культурой и тысячелетней историей. Но, к сожалению, сегодня они не находят никакого отражения в архитектуре современных мегаполисов. С начала 1980-х годов в стране наступил острый кризис идентичности. Китайские архитекторы стали заимствовать стандарты и типы зданий, популярных в Европе и США. В 1990-х годах ситуация усугубилась. Городские архитекторы начали копировать и достопримечательности других стран. В Китае в это время были возведены собственная Эйфелева башня и копия лондонского Тауэра. Правительство страны, стремясь сохранить идентичность стиля архитектуры, вводит постепенный запрет на плагиат. Это может стать полезным для дальнейшей застройки городов. Копирование – это быстрый и простой процесс. Теперь же архитекторам придется разрабатывать собственные проекты. Китай – огромная страна со множеством мегаполисов. В каждой из них ситуация с архитектурой обстоит по-своему. Так, на восточном побережье архитекторы обладают лучшими навыками проектирования, поэтому они разрабатывают более качественные здания, отличающиеся индивидуальным стилем. Но в городах на западе и севере Китая все еще можно увидеть дома, которые являются копиями европейских построек. Копировать любые сооружения, построенные в других странах, нельзя. При этом пока непонятно, что будет с уже построенными копиями Тауэрского моста, Триумфальной арки, Эйфелевой башни и Сиднейского оперного театра. Правительство планирует отстранить от работы тех архитекторов, которые занимаются откровенным плагиатом. Их будут заносить в черный список.
Те, кто туда попадут, больше не смогут получать заказы от строительных фирм. В черный список планируется заносить и тех, кто будет разрабатывать некачественные здания. Чтобы сохранить культурный облик мегаполисов, правительство Китая вводит новую должность – главного архитектора для каждого города. Он будет следить за деятельностью строительных компаний. Его главная задача – не допустить возведения зданий, которые могут испортить архитектурный облик городов. Что теперь? Если в каком-либо городе необходимо построить новые небоскребы, соответствующие должностные лица должны сначала пройти строгие проверки со стороны пожарных и энергосберегающих органов, а также с позиции устойчивости к землетрясениям. Здесь предложение оценит Министерство жилищного строительства и городского развития, а в конце – Национальная комиссия по развитию и реформам. Министерство также поручает местным властям ужесточить процедуру утверждения зданий высотой более 100 метров и защитить природные зоны и исторические объекты. Согласно Чикагской организации, специализирующейся на проектировании и строительстве высотных зданий, новая директива не стала неожиданностью. Представитель группы Даниэль Сафарик заявил, что уже не первый год в китайской прессе встречаются комментарии по поводу того, что в стране не должно быть странных зданий. Что касается высотных зданий, прошлый год станет последним в их эпохе. В 2019-м было построено рекордное количество зданий высотой более 300 метров. Кроме этого, был сдан 530-метровый центр финансирования, который стал самым высоким в стране. Сафарик предположил, что одним из факторов могут быть экономические риски. Многие высотные здания были построены без полной гарантии сдачи в аренду в начале строительства. Для их завершения были взяты значительные суммы долга. Некоторые объекты не могут завершить в течение и 10 лет. Нововведения коснутся и жителей старых кварталов. Хотят они того или нет, им придется выселяться. Их дома правительство решило снести и перестроить. Тех, кто не согласится с решением правительства Китая, будут выселять через суд.